Одесса победит? Это элементарно, вас Прогноз легендарного детектива Шерлока Холмса, что до выступу Одессы на первом эфире, выправдался на 100%. Одесса 40 баллов! Ребят, молодцы! Драматургия блистательная исполнение! Лєпна хореографи, браво! А на висоті! ми саралися. Жона на сарамині колій Жорі аплодують усі. від маленьких до стареньких. А кілька років тому побачити їхній виступ могли лише ті глядачі, яким виповнилося 18. Дімбірнувся я і знайшов об'явлення. У меня с партнером был балет Гайс Хаун, в котором мы набирали ребят. Давай, пойдешь мужское эротическое шоу. Я пришел, просмотрелся, меня взяли. Харизматичные оба ребята, они попали в балет и сразу стали солистами. Но на самом деле по поводу эротического это такой спорный вопрос, и у нас были запрещены некоторые концерты в городах, потому что бегали какие-то активисты, кричали это порнография. А мы никогда не трусили гениталиями. Они оставались в стрингах, но снимали шорты. Я помню большой концертный зал, толпа людей, аншлаг, как их там разрывали буквально на, на куски, лишь бы прижаться к ним, лишь бы постоять рядом. Любой артист все равно пользуется иногда своей популярностью. Почему бы не пофлиртовать? А может быть, даже что-то и больше. А как можно втриматься, если навколо тебя столько привабливых, колоритных одесских красунь? Тут вот, вы знаете, пришли такие Горненькие девчатки. Видно, что форма хорошая, что он занимался. Видно, что стриптизер. Такие ноги. Ноги класс, супер. Мышцы все-таки. Шортики вообще идеальные. Знаете, немного отвлекает. Мне кажется, им нужно остерегаться именно коротеньких шортиков, жоры. Женюсь на одесситке, стану одесситом, перееду в Одессу. Что хоррора Одеси Одессы подготовили для своего сольного выступа? Чи можно таке дивитися и сидитям? Чьи-нибудь все батьки? Это будет юморный номер, э, ничего серьезного. Но мы решили пригласить парочку ребят, которые оголят торс. Да, Хотели самая... еще девчонок агалять полый торс, нам сказали нельзя. Целоваться будем за <laughs> Ну а как без этого?